해 주옵소서. Прибудь на этом месте силой Святого Духа. 하나님의 말씀을 붙잡는 귀한 시간 되게 하옵소서. Благослови это время, чтобы мы держались за Слово Божие. 복음의 비밀을 알며 이 땅을 살리는 전도자들이 되게 하여 주옵소서. Благослови, чтобы мы знали тайну благой вести и были благовестниками, которые спасут этот мир. 하나님께 예물 올려드립니다. Мы приносим тебе наши приношения. 하나님의 나라 위하여 사용해 주옵소서. Используй их на расширение пределов Царства Небесного. 예수님 이름으로 기도했습니다. Именем Иисуса Христа молюсь. 아멘. 누가복음 20장 19절에서 26절 보시겠습니다. Мы рассмотрим Евангелие от Луки, 20 глава, с 19 по 26 стих. Это Новый Завет. Евангелие от Луки, 20 누가복음 глава, 20장 с 19 по 26 стих. 19절에서 Страница 91 в Новом Завете. 26절까지 보겠습니다. С 19 по 26. 예, 우리 한 목소리로 함께 읽겠습니다. Все вместе прочитаем. 서기관들과 대제사장들이 예수의 이 비유는 자기들을 가리켜 말씀하신 줄 알고 즉시 잡고자 하되 백성을 두려워하더라. 이에 그들이 엿보다가 예수를 총독의 다스림과 권세 아래에 넘기려 하여 정탐들을 보내어 그들로 스스로 의인인 체하며 예수의 말을 책잡게 하니 그들이 물어 이르되 선생님이여 우리가 아노니 당신은 바로 말씀하시고 가르치시며 사람을 외모로 취하지 아니하시고 오직 진리로서 하나님의 도를 가르치시나이다. 우리가 가이사에게 세를 바치는 것이 옳으니까 옳지 않으니까 하니 예수께서 그 관계를 아시고 이르시되 데나리온 하나를 내게 보이라. 누구의 형상과 글이 여기 있느냐. 대답하되 가이사의 것이니이다 이르시되 그런즉 가이사의 것은 가이사에게 하나님의 것은 하나님께 바치라 하시니 그들이 백성 앞에서 그의 말을 능히 책잡지 못하고 그의 대답을 놀랍게 여겨 침묵하니라. 아멘. 여러분들 오늘 이 성경 내용이 잘 이해가 되십니까? Хорошо ли вам понятно вот сегодняшнее Писание? 사실 여기를 바로 이해하려면 그 전 부분을 좀 봐야 돼요. Для того, чтобы понять сегодняшнее Писание, нужно понять то, что написано до этого. 어떤 한 사람이 포도 농장을 만든 겁니다. Один человек посадил большой виноградник. 엄청 크게 만든 거예요. Очень большой. 그리고 외국에 나가면서 그 포도 농장을 노예들한테 맡긴 거예요. И вот он уехал, этот человек, виноградарь, за рубеж и оставил этот виноградник своим работникам. 그 이제 추수할 때가 되면 포도를 팔아서 이제 수익금이 날 거 아닙니까? То есть и когда придет сбор урожая, они соберут виноград, продадут и получат из этого прибыль. 그래서 이제 그 수익금을 달라고 자기가 부리던 종을 한 명 농장으로 보낸 겁니다. И вот для того, чтобы получить, значит, прибыль свою, этот хозяин виноградника, он отправляет на виноградное поле работника. 근데 이 농장에서 일하던 사람들이 그 돈을 주기가 싫은 거예요, 주인한테. Но дело в том, что работники не хотели давать деньги виноградарю. 그래서 돈 받으러 온 사람을 막 때린 겁니다. 야, 이 새끼야, 이렇게 때린 И 거예요. вот, значит, вместо того, чтобы дать деньги хозяину виноградника, они избили его работников 그래서 돌려보낸 거예요. и отправили обратно. 그러니까 주인이 한번 참았어요. Но, значит, виноградарь, он один раз закрыл на это глаза. 그 또 다른 사람을 또 보낸 겁니다. Потом послал еще второго человека. 또 맞고 돌아왔어요. И опять второго тоже избили. 세 번째로 또 다른 사람을 보낸 겁니다. И вот в третий раз он послал еще третьего человека за деньгами. 또 맞고 И 돌아왔어요. опять его избили. 그래서 이번에는 주인이 자기 아들을 보낸 겁니다. И вот, значит, последний раз виноградарь послал к ним сына своего. 그때 이 사람들이 생각하기로 저 아들이 없어지면 이 농장이 우리 거 될 수 있지 않겠냐 이렇게 생각한 거예요. Но эти люди подумали, если сейчас мы убьем сына или не станет сына, этот виноградник будет наш. 그래서 아들을 죽여버렸어요. И они убили сына хозяина. 그 이 농장 주인이 뚜껑이 열려가지고 쫓아간 겁니다. И вот, значит, конечно, хозяин виноградника не мог больше терпеть, вот, и пошел к этим плохим работникам. 그래서 농장에서 일하던 사람들 다 죽여버린 거예요. И всех убил, кто был на виноградном поле.
이게 뭘 뜻하는 내용인지 아십니까? Вы знаете, о чем говорит эта притча? 하나님께서 구원 주시고자 선지자들을 보내신 겁니다. Господь, чтобы спасти свой народ, Он посылал к народу пророков. 근데 사람들이 선지자들의 말을 듣지 않고 오히려 선지자들을 잡아 죽인 거예요. Но израильский народ не слушал пророков. Он, наоборот, их побивал, избивал. 누가 잡아 죽였을까요? Как думаете, кто? 이스라엘을 다스리던 왕들이. Цари, которые управляли Израилем. 왜 잡아 죽였을까요? А почему? 하나님의 말씀을 믿지 않고 우상 섬겼던 사람들이거든요. Да потому что они не верили в Слово Божие, а занимались идолослужением. 그러니까 이 우상 섬기던 사람들이 하나님을 믿어라 이렇게 말하는 선지자들을 다 잡아 죽인 겁니다. И вот пророки, которые говорили, возвернитесь к Богу, они их всех убили. 그럼 그 농장 주인이 보낸 아들은 누굴까요, 그러면? Но как думаете, кто же это сын виноградаря, которого послал хозяин на поле? 바로 예수 그리스도를 의미하죠. Это Иисус Христос. 근데 지금 이 서기관들 대제사장들이 뭐 하려고 하냐면 그 예수를 또 선지자들을 잡아 죽인 것처럼 잡아 죽이려고 하는 거예요. Но вот в 20 главе говорится, что подобно как израильский народ побивал пророков и рабы виноградаря избили сына его, точно так же книжники и фарисеи хотят убить Иисуса. 여러분들, 과거 이스라엘이 계속해서 전쟁 속에서 고통당하고 멸망당했던 이유는 딱 하나밖에 없습니다. Вы знаете, вот в истории Израиля гибель и поражение их есть только в одной причине. 멸망의 이유는요, 하나밖에 없었어요. Есть только одна причина их погибели. 첫 번째로는 하나님의 말씀을 잃어버린 것입니다. Первое это то, что они потеряли Слово Божие. 그리고 두 번째로는 우상을 섬겼던 것입니다. И второе это идолослужение. 그래서 하나님은요, 이 이스라엘을 계속해서 노예되게 하시고 속국되게 하신 것입니다. Именно по этой причине Господь допустил, чтобы Израиль находился в рабстве, в пленении, в колонии. 그런데 이스라엘 백성들이요, 이 영적인 사실을 몰랐던 거예요. Но израильский народ не знал этой духовной истины. 오히려 하나님의 말씀을 들으라라고 말했던 선지자들을 잡아 죽인 겁니다. А наоборот, пророков, которые призывали Израиль к Богу, они побивали камнями и убивали. 사실은 내가 잘못했구나 회개하면서 그리스도 언약 붙잡아야 되는데 오히려 말씀을 전하는 선지자들을 잡아 죽인 거예요. На самом деле, они должны были через слово понять и покаяться, держать за слово, а они очень убивали пророков. 근데 이렇게 이스라엘 백성들이 하나님의 말씀도 거부하고 우상 섬기고 오히려 선지자도 잡아 죽였던 이 이스라엘을 하나님은 여전히 사랑하셨어요. Несмотря на то, что израильский народ отверг Слово Божие, занимался идолослужением, попадал по Божьей воле в рабство, в плен и в колонии, Бог все равно их любил. 그래서 누구를 보내셨습니까? И поэтому кого послал? 예수를 보내신 겁니다. Он послал Иисуса. 그런데 아까 그 포도농장 주인의 아들이 죽은 것처럼 지금 이스라엘 백성들이 또 예수를 죽이려고 하는 거예요, 지금. Подобно тому, как рабы виноградаря убили сына хозяина, точно так же израильский народ и сейчас хочет убить Иисуса. 그것도 누구의 손을 가지고 죽이려고 해요? И через кого? 왕의 손을 통해서 죽이려고 하는 거예요. Через царя. 아까도 제가 말씀드렸죠. 우상 숭배하던 왕들이 선지자들을 잡아 죽였다고. Подобно тому, как раньше цари Израиля побивали пророков. 그런데 하나님이 이 땅을 구원하시기 위해서 보내신 예수도 똑같은 방법으로 죽이려고 하는 겁니다. И 지금. точно таким же способом хотели погубить Иисуса. 그러니까 예수님 당시에 이스라엘 백성들도 뭘 몰랐던 거예요? 이 영적 사실을 몰랐던 И 거예요. значит, во времена Иисуса израильский народ не знал этой духовной истины. 결국 하나님의 말씀을 잃어버리고 우상 숭배한 결과로 본인들이 로마에 속국돼 있다는 사실을 모르는 거예요, 지금.
Они потеряли Слово Божие, за идолослужение находились в плену Рима и не знали об этом. 그러니까 주님이 얼마나 답답하시겠어요. Как же было тяжело Иисусу. 그렇죠. 예수 그리스도를 언약으로 붙잡고 하나님 섬기면 하나님 축복하실 텐데 우상 숭배하느냐고 지금 다 노예돼 버렸는데 그거 모르는 거예요. Ведь и если бы Израиль держался за Слово Божие, Бог давал бы им благословение. Но они занимаются идолослужением, находятся в плену и этого не знают. 근데 여러분 지금 이 시대도 동일합니다. Но то же самое происходит и в наши дни. 지금 저희 대한민국이 투표하고 있잖아요. Знаете, что сейчас предстоят выборы Кабинета министров. 6월 3일이 투표일이죠. 3 июня. 근데 막 난리 났어요. 서로 싸우고 난리 났어요 지금. Сейчас между корейцами идет просто вот эта борьба. 네가 올냐 내가 올냐 이러면서 뭐 빨간색이냐 파란색이냐 이러면서 막 이러고 И 있어요. вы видите, да, сейчас вся Корея находится в каком-то хаосе. Красный правый, синий правый, ты прав, я прав. 여러분들은 무슨 색입니까? А мы за какой цвет будем голосовать? За синих 여기- или за красных? 여긴 빨간색 입으셨는데 딸은 또 파란색 입으셨는데 어떻게 된 거예요? 큰일 났네. Здесь, видите, да, люди одели красную одежду и синюю одежду. За кого мы будем голосовать? 통역은 빨간색, 목사는 파란색인데 지금 큰일 났는데? Переводчик в красном цвете, пастор в синем цвете. 여러분 빨간색입니까? 파란색입니까? Так за кого мы будем голосовать? Синий или красный? 야, 아니 교회 안에도요 파란색, 빨간색 있다니까요. Даже внутри церкви есть, ну, как группы, да, которые хотят за синих, другие за красных. 그런데 여러분들 각 시대마다 시대가 멸망받고 고통당했던 거는요 왜 그랬는지 아십니까? Но вы знаете, почему в каждую эпоху приходило проклятие и поражение? 왕이 이상한 사람이 세워져서가 아니었어요. Не потому, что царь был странный, неправильный. 하나님이 성경에서 가장 악하다고 했던 왕이 있었습니다. 누군지 아십니까? Вы знаете, что в Библии говорится, был самый злой царь. 혹시 그 이름 아시는 분? Кто знает, как его зовут? 가장 악하다고 했던 왕. Иеровам Новатов. 그러면 가장 내 마음에 흡족한 왕은 누구였을까요? А кто был по сердцу Божьему? Давид. 하나님이 가장 기뻐하셨던 왕은 다윗이죠. 그렇죠? 다윗. 그러면 하나님이 가장 악하다고 했던 왕은 누굴까요? Иеровам. 네, 아합입니다. 아합. Ага. 그런데 여러분 이 아합이 어떤 사람인지 아세요? Вы знаете, какой был этот царь Ахав? 이스라엘이 가뭄에 빠졌을 때 백성들에게 물을 주려고요. 전국을 다니면서 우물을 팠던 왕이에요. Вы знаете, какой это был царь? Когда в Израиле была засуха, для того, чтобы спасти израильский народ, он ходил в каждом районе и копал колодцы с водой. 이러다간 우리 백성들 다 죽겠다 해가지고요. 전국에다가 우물을 팠던 사람이에요, 이 사람. То есть он видел, что из-за засухи может погибнуть весь Израиль. И он по всему Израилю копал колодцы. 훌륭합니까? 안 훌륭합니까? Как думаете, это великий царь или нет? 훌륭하죠. 그런데 하나님은 왜 가장 악한 왕이라고 В 했을까요? глазах человека он великий царь. Но почему же Бог говорит, что он зло перед очами Божьими? 이스라엘 왕 중에 가장 우상 숭배를 심하게 했던 왕이었어요. Потому что он из всех царей израильских очень сильно поклонялся идолам. 그럼 여러분 그게 왜 문제가 될까요? Тогда почему же это становится проблемой? 그리스도 예수의 언약을 알지 못한다면 그 끝은 멸망입니다. Потому что если человек не знает об Иисусе Христе, 왜? тогда какая бы жизнь его ни была, в конце это погибель. 하나님의 심판과 하나님의 형벌을 벗어날 수 없는 거예요. Потому что невозможно избежать суда Божьего и наказания. 죄로 인하여서 지옥에 들어갈 수밖에 없는 이 운명을 벗어날 수가 없는 거예요. Человек не может избежать свою судьбу за грех, который ведет человека в ад. 그 인생의 역사는 사단의 역사를
이겨낼 수 없는 거예요. И человек не может победить своими силами сатану, который действует в его жизни. 그리스도가 없다면. Если нету Христа. 그래서 여러분 우물도 중요하고 복지도 중요하고 돈도 중요한데 예수를 알려줘야 되는 거예요. 예수. Конечно, важно, чтобы во время засухи были колодцы с водой. Конечно, важно соцслужба, обеспечение, деньги. Но надо сказать о Христе. 이 아합은 굉장히 훌륭한 사람이었으나 우상숭배자였습니다. Несмотря на то, что царь Ахав, он был хорошим царем для Израиля, но он был тем, кто очень сильно поклонялся идолам. 다윗은 어땠을까요? А что тогда Давид? 어느 날 왕궁을 거닐다가 어떤 여자를 하나 본 겁니다. Когда Давид шел по царскому дворцу, в один из дней он увидел женщину. 그것도 목욕하고 있는 아름다운 여자를 본 거예요. Но не просто женщину, а увидел женщину, которая купалась и была очень красива своим видом. 한눈에 반해버렸어요. И вот он ее захватил себе. 근데 알고 보니까 자기에게 너무나 충성스러운 장군 우리아의 아내였던 거예요. Но впоследствии он узнал, что это была жена Урии Хиттиянина, его самого преданного воина. 그럼 여러분들 포기해야 됩니까? 안 포기해야 됩니까? Тогда что нужно сделать? Отказаться от нее или же нет? 포기해야 되잖아요. На самом деле нужно было бы отказаться. 근데 너무 이쁘고 사랑스러웠나 봐. Но эта женщина была очень красивая. 그래서 우리아를요 가장 치열한 전쟁터에 보내버렸어요. И вот, значит, Давид послал Урию на самую жестокую войну. 그리고 거기서 죽어버렸어요. 이 장군이. И этот полководец там умер. 그러니까 우리아를 죽이려고 가장 빡센 데로 보낸 거죠. То есть Давид задумал убить Урию и отправил его на эту войну. 그러니까 이제 남편이 없어졌으니까 우리아 혼자 남았으니까 이제 다윗이 어떻게 하겠어요? Но так как значит, этой женщины уже не было мужа, что сделал Давид? 너 내 아내가 되라 한 겁니다. Он сказал: ты будешь моей женой. 나쁜 놈이에요, 안 나쁜 놈이에요? Плохой человек или нет, Давид? 아주 나쁜 놈이에요. 질이 나빠. 아주 질이 상당히 나빠. Очень плохой, невозможно, очень плохой. 근데 하나님은 왜 다윗을 가장 사랑하는 왕이라고 하셨어요? Но почему же, несмотря на это, Бог говорил, что Давид по сердцу моему? 다른 거 없었습니다. 모든 이스라엘로 하나님을 바라보게 했던 왕이었어요. Это был царь, который сделал так, чтобы весь Израиль обратился к Богу. 모든 이스라엘로 하나님 앞에 제단을 쌓게 했던 사람이었어요. Это был царь, который привел Израиля к поклонению Богу. 모든 이스라엘로 성전에서 예배하게 했던 사람이었어요. Это был царь, который сделал так, чтобы в храме проводили богослужение, служение Господу. 모든 이스라엘로 그리스도를 통하여 생명 얻게 했던 사람이었어요. Это был царь, который через Иисуса дал спасение Израилю. 자, 여러분 어떻습니까? 다윗은 나쁜 놈이었고 아합은 정말 멋진 왕이었습니다. Значит, если смотреть глазами человека, Давид был очень плохой царь, а Ахав очень хороший. 근데 하나님은 이를 두고 가장 악한 왕이라 하셨고 다윗을 가장 선한 왕이라 하셨습니다. Но Бог сказал: Давид по сердцу Божьему, а Ахав, он очень злой царь. 왜냐? 그리스도를 전하고 그리스도를 전하지 않은 차이인 것입니다. Почему? Разница в том, что Давид, он провозглашал о Христе, а Ахав нет. 그럼 뭐 멋대로 살고 예수만 전하면 되냐? 그 말은 아닙니다, 여러분. Конечно, я не говорю о том, что нужно жить хаотичной жизнью и проповедовать про Иисуса. 다윗이 우리아의 아내를 취하자마자 하나님이 나단 선지자를 다윗에게 보내셨어요. После того, как Давид погубил Урию, взял его женщину себе в жену, Господь послал к нему пророка Надана. 그리고 나단이 다윗을 꾸짖자마자 다윗이 하나님 아버지 앞에 펑펑 울면서 회개합니다. И вот, значит, пророк, когда Надан обличал Давида, он стал плакать перед 그리고 Богом. 그 이후로 다윗은요 그와 같은 죄를 더 이상 범하지 않았습니다. И после этого Давид больше так не грешил. 한순간 실수해서 죄를 범했던 왕이지만
그리스도만을 증거했던 하나님이 가장 사랑했던 왕. Несмотря на то, что Давид по своей человеческой природе согрешил, но он был по сердцу Божьему. 그래서 여러분들 빨간색이 맞냐 파란색이 맞냐 지금 그럴 때가 아닙니다. Сейчас не время принимать чью-то сторону, красные или синие. 우리는 예수를 섬기는 사람들로서요. 진짜 시대를 위해서 기도하고 왕을 위해 기도할 수 있는 사람들이 돼야 되는 Мы 겁니다. должны быть теми, кто, смотря на эту эпоху, молится за правительство корейского государства. 이 영적인 사실을 모르는 서기관들은요. 로마 황제의 힘을 빌어서 예수를 죽이려고 했다니까요. Книжники и фарисеи, не зная духовной истины, хотели через власть царя погубить Иисуса. 우리는 이 나라를 위해서 이 시대를 위해서 왕을 위해서 기도해야 됩니다. Мы должны молиться за страну, за эпоху и за правительство. 왜냐? Почему? 여전히 우상 숭배하고 있어요, 다들. Потому что все, как и раньше, занимаются идолослужением. 멸망의 지름길로 가고 있는 И 겁니다. сейчас просто идут со скоростью в гибель. 얼마나 정치를 잘하냐. 지금 그게 중요한 게 아니에요, Сейчас 여러분들. проблема не в том, что как хорошо ведется политика. 얼마나 복지를 잘하고 얼마나 경제를 잘 성장시켰냐. 그게 중요한 게 아니에요. Неважно сейчас, насколько государство стало экономически развитым и сильным, и как соцслужба оказывает помощь своему народу. 그리스도를 알지 못하면 결국 그 끝은 멸망입니다. Потому что если не будут знать Христа, конец их гибель. 그래서 여러분들 이 시대에 왕을 두고 기도하셔요. Нужно молиться за правительство Кореи. 여러분 역사적으로 볼 때 왕 옆에는 항상 누가 있었냐? 무당이 있었어요, 무당이. Если посмотреть историю Кореи, да, всегда при правительстве, при царях были во дворце гадалки. 그러면 지금 이 시대의 왕들은 옆에 무당이 있을까요, 없을까요? Как думаете, сегодня при правительстве Кореи есть гадалки или нет? Есть. 정치를 어떻게 하냐? 귀신 들린 사람들한테 물어보고 정치한다니까요. Политики все, значит, идут к гадалкам, гадают для того, чтобы вести политическую жизнь. 그것으로 끝이 아닙니다. Но на этом-то и не заканчивается все. 교회를 탄압하고요. 복음을 막습니다. Они сегодня атакуют церкви и препятствуют благой вести. 선지자들을 잡아 죽였던 것처럼. Подобно тому, как в древние времена побивали пророков. 여러분 지금 뭐 어떤 법이 준비되고 있냐? 차별금지법이 준비되고 있어요. Вы знаете, какой сейчас хотят издать закон о том, что все религии равны. 여러분 차별금지 이거 좋은 말이잖아요. На самом деле равенство – это хорошее слово. 근데 이게 어디까지 확장이 돼 버렸냐? 이제 차별하면 안 되니까 복음만 옳다 이런 소리 하지 말라는 거예요. Но, значит, до какого уровня дошел этот закон? Так как слово есть равенство, вы не можете акцентировать внимание только на благой вести. 예수 안에만 구원이 있다 이 소리 하지 말라는 거예요. Это значит, вы не должны говорить, что спасение есть только во Иисусе Христе. 그러니까 쉽게 말하면 왜 부처랑 마리아는 차별하냐 이런 말입니다. Другими словами, почему вы принижаете Марию, Будду? 왜 니네만 옳다라고 말하냐? Почему только вы говорите, христиане, что только вы правы? 그게 차별금지법이에요. Вот это и есть закон равенства всех религий. 여러분 차별하지 맙시다 이거는 법이 아니잖아요. Когда мы говорим, давайте не будем пренебрегать другим человеком, это же не закон. 근데 이게 법으로 만들어지면 어떻게 되는지 아십니까? Но вы знаете, когда это уже зайдет как в рамку закона, что будет? 제가 여기 앞에 서가지고 예수만 구원이 있습니다 하잖아요. 그러면 이제 철컹철컹 해가지고 끌려가야 돼. 경찰에 잡혀가요. Если этот закон вступит в силу, тогда пастор, который будет говорить только про Христа, его просто закуют, да, в кандалы и в тюрьму отправят. 그러니 이 나라를 위해서 시대를 위해서 왕을 위해 기도해야 되고요. Поэтому нам нужно молиться за эпоху, за государство и за правительство. 진짜 이 땅에 하나님 섬기도록 기도해야 되는 겁니다. Нужно молиться, чтобы люди поклонялись Богу. 근데 이런 영적 사실을 알지 못하고요. 성도들조차도 교회 안에서
색깔 전쟁, 색깔 싸움하고 있다니까요. Но дело в том, что верующий тоже не знает этой духовной истины. И внутри церкви разделение есть красные или синие. 아니 예전에 어떤 성도님 한 분이 저한테 와가지고 예배 끝나고 저 이제 집에 가려고 그러는데 저한테 오더니 목사님 하는 거예요. Раньше, значит, после служения я собирался идти домой. Ко мне подошел один человек и говорит: пастырь! 처음 보는 아줌마인데 저한테 목사님 하는 거예요. Первый раз вижу эту женщину, да, а она кричит: пастырь! 그러면서 아니 지금 이 나라가 공산화 되게 생겼는데 이러면서 왜 얘기 안 합니까? 이러는 거 저한테. И она, значит, стала говорить пастырю: пастырь, почему бы не говорить о проблемах государства? 아 여러분 정치권이 보면 약간 좌도 있고 우도 있잖아요. Но если посмотреть, да, в правительстве есть и левые, и правые. 좌에서 대통령 나올 때도 있고 우에서 나올 때도 있잖아요. Бывает, что и с оппозиции выходит правительство, или же с либералов тоже выходит правительство. 보통은 좌가 아니 진보 진영 아닙니까? Ну, в основном всегда побеждают правые. 우가 보수고. Либералы проигрывают. 근데 이 좌가 대통령 되면 이 나라가 공산화 된다는 거예요. Но вот эта женщина, она сказала: если выиграют, значит, либералы, Корея придет к гибели. 근데 사실 요번에 우리 이재명 대통령이 약간 좌 아닙니까? На самом деле вы знаете, что президент Кореи, он сейчас вышел из правящей партии. 그러니까 이분이 저한테 삿대질하면서 왜 교회가 안 가르치고 왜 교회가 기도 안 하고 막 이러면서 막 뭐라 그러시는 И 거예요. вот эта женщина, значит, глядя на пастыря, да, говорит: почему церковь не говорит? Почему церковь не молится? 그 제가 물어봤어요. 그럼 어떻게 기도할까요? И я спросил: а как нужно молиться? 그랬더니 그분이 뭐라 했는지 아세요? Вы знаете ее ответ? 좌 대신 우가 되도록 기도해야죠 이러는 거예요. Нужно молиться, чтобы теперь победили либералы вместо правящей партии. 그래서 제가 그분에게 그랬습니다. И я ей сказал. 우리는 좌도 아니고 우도 아니고 그리스도입니다. Я сказал: мы и не либералы, и не правящие. Для нас только Христос. 예수 아니면 안 삽니다. Я сказал: если не Христос, нету пути жизни. 그리스도만 살릴 수 있습니다. 정신 차리세요. 제가 И я 그랬어요. сказал: очнитесь уже, только Христос есть ответ. 그분이 저희 교회 그날 처음 오신 분이에요. Это, значит, была женщина, которая первый раз пришла в нашу церковь. 그 다음 주부터 안 보이더라고. И после этого я ее не видел. 다른 교회 갔어요. Она, наверное, пошла в другую церковь. 우리는 영적인 눈을 떠야 됩니다. Нам нужно открыть духовный взгляд. 지금 색깔 이야기할 때가 아니라는 거예요. Сейчас не время выбирать красные или синие. 빨간색이냐 파란색이냐 지금 그게 아니라는 거예요. Проблема не в том, что синий или красный. 예수 아니면 안 됩니다. Если не Христос, нет пути. 그래서 여러분들 지금 이제 또 지금 이제 투표할 때 되니까 전 국민이 또 반으로 나눠졌어요. Сейчас, значит, в Корее предстоят выборы, и вся Корея и народ разделились на две стороны. 심지어 가족들도 싸우고 있어요, 여러분들. Даже в семье пришло это разделение. 너 뭐 빨간색이야? 이씨, 안 봐. 가족도 안 봐. Если говорят: а, ты за красных, я тогда не буду с тобой общаться, делиться, смотреть на тебя. 우리 다음 주부터 빨간색, 파란색은 입지 맙시다. На следующей неделе не оденем ни красный, ни синий. 교회 안에서도요. 파란색이야? 네가 그러고도 장로야? 이런다니까. Даже внутри церкви говорят: а, ты сегодня в синем, и ты еще пресвитер церкви. 여러분 저는 정치색과 아무 상관없이 그냥 파란색 입었습니다. 저 파란색 아닙니다. Вы знаете, я не отношусь к синим, просто я независимо от политика одел сегодня синий, не знаю, я одел себе красный. 예수 아니면 안 됩니다. Если не Христос, пути нет. 정말 이 나라를 위해서 기도해 주십시오. Нужно молиться за Корею. 하나님을 아는 왕이 세워지도록 기도하십시오. Нужно молиться за то, чтобы стало правительство, которое знает Бога. 그러지 않으면 이 땅은 소망이 없어요. Если не так, тогда этому миру нету надежды. 영적인 사실을 보는 한 사람, Будем теми, кто видит духовную истину. 애통함으로 기도할 수 있는 한 사람,
Тот, кто с болью в сердце может молиться, 그 사람이 이 나라와 시대를 살리는 겁니다. это будет тот человек, который, сделав это, спасет эту эпоху и эту страну. 여러분들 모두가 이 시대와 나라와 민족 살리는 귀한 응답 누리시길 예수님 이름으로 축원드립니다. Именем Иисуса благословляю, чтобы мы были теми, кто спасет эту эпоху, эту страну. 제가 한번 기도하고 말씀 마치겠습니다. Я помолюсь. 사랑의 하나님 은혜 감사합니다. Любящий Бог, мы благодарим Тебя за Твою благодать. 이 시대를 살리는 한 사람 되게 하옵소서. Благослови, чтобы я был тем одним человеком, который спасет эту эпоху. 그리스도만을 말하는 한 사람 되게 하옵소서. Помоги нам быть тем одним человеком, который говорит только о Христе. 이제는 우리 주 예수 그리스도의 은혜와 А сейчас благодать Господа нашего Иисуса Христа 하나님의 사랑하심과 и бесконечная любовь Бога Отца нашего, 성령의 인도하심이 общение и воздействие Святого Духа 이 시대를 보며 오직 예수만을 전하기를 소원하는 모든 성도님들 머리 위에 над народом Божьим, который, глядя на эпоху, желает проповедовать только о Христе, 그 가정, 후대, 산업 위에 над нашими семьями, потомками, бизнесом и местами работ 이제로부터 영원까지 항상 함께 계실지어다. пребудут отныне и во веки веков. 아멘. 감사합니다. 예배 마쳤습니다.